Жду, пока рак на горе свистнет. Часть 17. И сегодня вы мне посоветовали найти сородичу этому кенту, и тогда он свистнет. Ну блин, окей, давайте это сделаем, а последующие ваши советы я принимаю только в своем телеграм-канале. Ну что, я нашел кента этому раку. Давайте ждать, пока эта парочка свистнет. Ладно, Рок, это я, чего? Поверили либо, да? Поверили? Не верил, нет.